Здравствуйте, уважаемые зрители канала Лада Ладная. 10 средств от простуды. Лучший бальзам, чай и микстура от кашля. Сохраняйте и не болейте. Номер 1. При первых признаках простуды разрезать большую свежую луковицу и вдыхать пары лука, повторяя процедуру 3-4 раза в день. Второе. Растолочь 100 грамм чеснока, залить 1 стаканом водки и хорошо взболтать. 1 каплю нанести на язык, подержать во рту, а потом проглотить. Повторять так несколько раз в течение 3-4 дней. Третье. Измельчить лимон вместе с кожурой и залить растительным маслом. Смазывать ноздри несколько раз в день. Можно протирать десна до и после еды, подошвы и ушные раковины на ночь. Четвертое. Взять 1,5 литра кипяченой воды, добавить 1 столовую ложку крупной соли, сок лимона и 1 грамм аскорбиновой кислоты. Хорошо размешать и пить в течение 1,5 часов. Пятое. 1 лимон положить на 1 минуту в горячую воду, затем вместе с цедрой пропустить через мясорубку. Смешать со 100 граммами сливочного масла и 1-2 столовыми ложками меда. Принимать по 1 столовой ложке каждые 2-3 часа. Хранить и использовать как обычное масло. Шестое. При высокой температуре смешать в однородную массу 2 тертые свежие картофелины и 1 столовую ложку яблочного уксуса. Нанести кашицу на сложенную в несколько слоев ткань или марлю и приложить к колбу. Через 2 часа заменить на свежую массу. Седьмое. Взять 2 бутылки свежего пива, добавить щепотку корицы, 3-4 бутона гвоздики и немного лимонных корок. Растереть 3 яичных желтка с 2-4 столовыми ложками сахара до пены. Влить в эту массу горячее пиво с пряностями и, помешивая, поставить на огонь. Варить до загустения, но не кипятить. Пить по 1-1,5 стакана. Простуда проходит буквально за 1 день. Восьмое. 4 столовые ложки сухих ягод малины залить 500 мл кипятка. Настаивать 20 минут. Выпить на ночь 2 стакана за 1 прием. Малиновым настоем 10 ягод на стакан кипятка полезно полоскать больное горло. Девятое. Чтобы уберечь себя от простуды и вирусов, нужно ежедневно натирать зубы чесноком. Десятое. При первых признаках простуды подогреть 100 мл когора, добавить 1/4 чайной ложки черного молотого перца, 1 чайную ложку меда, размешать и выпить в теплом виде перед сном. Лучший бальзам, чай и микстура от кашля. 500 грамм толченых ядер грецких орехов, 300 грамм меда, 100 грамм сока алоэ смешать, добавить сок из 4 лимонов. Хорошо перемешать и принимать детям по 1 чайной ложке, а взрослым по 1 столовой ложке 3 раза в день за полчаса до еды, при кашле, бронхите и так далее. Эффект замечательный. Чай с калиной. Протертую калину с сахаром залейте кипятком. Этот бодрящий напиток поможет при простуде, кашле и хрипоте. Приобретите в аптеке таблетки от кашля из травы термопсиса и соды. Растворите 2-3 таблетки в горячем сладком чае или воде. За сутки взрослому человеку можно повторить это 3-4 раза. Эффект поразительный. При сухом кашле смешайте 1/4 стакана сливочного масла, яичный желток и сахар по вкусу. Смесь принимайте внутрь 2 раза в день по 2 чайные ложки. При кашле и охриплости отварить полстакана изюма в 1 стакане воды, добавить 1 столовую ложку сока репчатого лука, выпить отвар на ночь или принимать по 1/3 стакана 3 раза в день за 20 минут до еды. Будьте здоровы! Благодарю вас за просмотр. Напоминаю, что данное видео имеет только информационный характер. Для лечения необходимо обратиться к врачу. Если вы еще не подписаны,
то сейчас самое время подписаться и включить колокольчик. Поделитесь этим видео в социальных сетях. Будьте здоровы и заходите ко мне на канал, чтобы не пропустить новые видео.